Приехали наконец к нам чайнички небольшие для варки чая. У нас уже давно продается достаточно объемный, там больше пол-литра получается, а эти всего 300 миллилитров. То есть это такой домашний чайничек, либо на очень маленькую компанию получается, где-то 3, максимум 4 человека. Или даже на одного можно просто варить, скажем так, половинку этого чайника. Очень удобно лежат в руке. Дизайн достаточно простой, такой популярный, можно сказать, но очень хорошо в техническом плане. Мы подобную спиртовку и вообще вот такой набор этой же фирмы уже давно используем. Могу сказать, что качество хорошее, то есть ничего с ним не происходит. Здесь спиртовочка такая красивая, стеклянная бутылочка и керамический верх. Как часто я люблю добавлять для людей, которые не имеют отношения к спиртовкам, что этот фитиль не надо менять. Он не горит, если заправлено спиртом. То есть он может сгореть только если у вас спирт закончился. Поэтому, в принципе, на варку наливайте всегда вот, скажем так, до половины как минимум. До самого верха, может быть, это излишне, но вот половинку точно нужно. И хватит на 30-40 минут горения 100%. Сверху такой пластиковый колпачок, которым, когда вы заканчиваете уже варку, вы можете накрыть, и у вас автоматически все потухнет. То есть важная вещь. Еще напомню про спирт, раз уже начали говорить, 96%, не 72%, а именно 96%. 72% у меня, по крайней мере, не горит. Может, у вас будет? Не получается. Что же можно варить в таких чайничках? Конечно же, шупуэры. Хорошо выдержанные шенпуэры, не моложе 7 лет, не моложе, но смотрите на сам чай. И, соответственно, у вас будет какой-то очень интересный настой. Это намного глубже получается чай, чем просто варить его в 2 литрах воды, кидая сверху. То есть вот такая варка очень важна. И у нас еще для жителей Киева есть такой вариант, что при покупке чайника вы получаете обучение варке, вот именно рецепту, как правильно сварить чай бесплатно. Это одного урока достаточно, чтобы научиться это делать. Если кто-то живет в другом городе, то по скайпу мы тоже можем это рассказать и непосредственно показать, как это делается. Это очень важно для того, чтобы у вас получался вкусный чай.